Всем привет, я Евгений Матвеев, и это мастерская Пит-стоп. Данный выпуск я, в общем-то, не намеревался снимать, но так уж получилось, что я пришел к выводу, что его снять стоит. В общем, его сегодня можно будет, скорее всего, приравнять к видео от Романа Буянова «Обо всем ни о чем». Но в целом, сегодня я вам покажу, что может и будет с вашим мотором, если вы будете пренебрегать элементарными нормами эксплуатации. Изначально я хотел сделать всего лишь фотоотчет по ремонту данного мотора, поскольку уже af18e я неоднократно разбирал и посчитал, что нет никакого смысла повторять одну и ту же процедуру, поскольку видео будет довольно нудным и неинтересным. Самое обидное оказалось в том, что фотоаппарат не в состоянии передать весь тот ужас, который на самом деле есть, поскольку только в сравнении можно увидеть, что случилось с мотором. В общем, в двух словах, эксплуатировался он девушкой. Этот мотор стоял на мопеде Honda Diva af18e. В общем, самая главная проблема заключалась в том, что он уже изначально стучал. И плюс ко всему, после разрыва крыльчатки обдува, мотор продолжал эксплуатироваться. В общем, он еще какое-то время поездил, но потом, разумеется, ввиду чрезвычайного перегрева просто-напросто заклинил. И, в общем, пришла ему смерть. Вот эта головка с этого мотора. Вот эта чернота — это не что иное, как просто-напросто расплавившийся кожух обдува. Вторая половинка кожуха обдува где-то у меня здесь валялась, но я уже не припомню где. И, в общем-то... вот, кстати говоря, сейчас. Правую часть я оставил с мопедом, поскольку он находится довольно далеко от меня. В общем, вот видите следы деформации. То есть все это здесь очень сильно перегрелось. Вот, пожалуйста, следы очень сильного перегрева, оплавления и практически полностью разрушение пластика на лицо. В общем, что я хочу самое интересное показать. Что будет с вашим мотором и что с ним случается в случае, если вы его очень сильно перегреваете. Фотоаппарат этого не смог передать, поэтому я сейчас вот ради наглядности беру два пальца абсолютно, но один новый и один тот, который стоял на этом моторе, чтобы вы смогли оценить тот ужас, который случился с мотором. То есть вы видите, да, новый палец, насколько он светлый и насколько темный тот палец, который стоял в этом моторе. Он просто-напросто сгорел. Он практически всех цветов побежалости сейчас. У него здесь самое главное, что выработки как таковой нету, но беда в том, что он просто сгорел. Его цементационный слой сейчас полностью разрушен. Вот такие вот сальники стояли в этом моторе. Они тоже разрушились из-за чрезвычайного перегрева. То есть, быть может, они еще и поработали бы, но из-за того, что случилось с этим мотором, у них тоже произошло очень сильное оплавление, и они просто-напросто начали пускать масло. Ну и для сравнения, какой должен быть, разумеется, сальник на самом деле. Это должно быть всем известно. То есть я сейчас вам демонстрирую новый сальник. Вот такие вот подшипники. Сейчас вот я вам, так сказать, для сравнения показать хочу, какой подшипник должен быть и какой он был на самом деле. Он тоже также точно сгорел. Его цементационный слой, скорее всего, тоже разрушен. А синевы на нем здесь не видно, в общем-то, поскольку очень большая площадь металла, так скажем. То есть так сильно нагреться он не смог, как, допустим, палец, поскольку палец находится в более агрессивной среде. Вот второй подшипник. Мало чем отличается он от первого мною продемонстрированного. И сейчас вот я вам покажу игольчатый подшипник верхний шатуна. Тоже видите, он синий абсолютно. То есть все признаки перегрева очень сильного. И поршень. Я фотографировал. У меня в группе ВКонтакте есть краткий фотоотчет по ремонту этого мотора. То есть вот видите круговые задиры. Это все свидетельствует о том, что мотор перегрет. И в общем черный он не от того, что сейчас на нем масло. Как видите, я его сейчас вот стараюсь вытереть как следует. И он все равно черный. То есть он просто-напросто сгорел. Этот мотор сгорел. Чему я это все сейчас говорю, показываю. Вот, кстати, коленвал. Самая главная суть этого видео в том, чтобы донести до вас правду жизни о том, что вот этот ремонт сейчас человеку обойдется в 1430 гривен.
Это довольно крупная сумма, и за эти деньги можно смело купить мопед целиком. Но новые достойные запчасти стоят немало, а экономить на них я не вижу никакого смысла. В общем, самая главная идея этого видео заключается в том, чтобы вы следили за своим двигателем, прислушивались к нему. И если у вас невзначай образуются какие-то стуки, скрипы, звон из мотора, остановитесь и осмотрите его, потому что с ним может запросто случиться то же самое. Еще больше подвержены риску четырехтактные моторы китайского производства, поскольку там они еще работают в масляной ванне. Если у вас не будет должного уровня в картере, все будет намного хуже. Сейчас вот у меня за кадром стоит Yamaha Cygnus 125, про которую будет тоже выпуск, но чуть-чуть позже. Вот я хочу показать палец шатунный и его состояние. То есть вот, пожалуйста, вы уже видели в кратком видео, где я пытался его достать с шатуна. Вот это тоже все по недосмотру. Вот это случилось из-за того, что в двигателе просто-напросто не было масла. Хозяин, конечно же, не виноват, это ему удружили ремонтники из Евпатории, но суть остается сутью. Если вы едете и чувствуете, что мотор перестал ехать, он потерял мощность, появились какие-то шумы, сухие, металлические, обязательно остановитесь и убедитесь в том, что все в порядке. Старая добрая поговорка гласит: береженого Бог бережет. Поэтому, если вы не будете беречь свою технику, за вас ее никто не будет беречь. И рано или поздно ваша техника поставит вас перед фактом. Ей понадобятся деньги на ремонт. И вам надо будет выбирать: либо ходить пешком, либо изрядно потратиться.
У меня все. С вами был Евгений Матвеев. Это была мастерская Пит-стоп. Подписывайтесь, оценивайте и не держите в секрете от друзей. Всем пока и спасибо за доверие.